так вот метет очень сильно. Не видать. Вообще ничего. Это мы на грани стоим. Вот. Ох, какой ветрище-то. О. Метет. Пока выходил, в карман снега намело. Данила говорит, пока выходил, в карман снега намело. Да. Он печально из-за этого, что у него в кармане снег. И вот эта вот машина, она встала, и мы с ней вместе встали. И вообще все встали. Сзади нас еще 5 машин встало. Здесь мы останемся. На некоторое время. На некоторое время, наверное. Может быть и навсегда. Вот так вот метеор, вообще караул. Вообще не видать даже там ни полей, ни огородов, вообще ничего не видать. Вот как метет-то, а. Кто бы мог подумать, а? Что вот так вот все произойдет в нашей